день. Сегодня Автоплюс Украина представляет вам машинку BMW 330, трехлитровый седан, год выпуска 2002, коробка автомат, дизель, что здесь есть, климат-контроль, диски на 17 идут, что здесь, центральный замок, CD-проигрыватель, чейнджер, навигация есть. Под нее нужен свой диск. Так. Противотуманочки вот стоят небольшие. Сзади есть фаркоп, электрозеркала, датчик дорожной температуры, бортовой компьютер, обогрев зеркал, автопилот, кожаный салон. Так, что еще? Ну, в принципе, все. Значит, приехала она из Франции. Ну, смотрим значит сделали замеры значит весь вперед был хорошо перекрашен то есть это крыло вот здесь вот полностью было перекрашено шпаклеван капот и данное крыло то же самое делалось вот сделалось в принципе неплохо но тем не менее повышенная где-то от 180 до 220 микрон там есть дальше на везде включая крышу где-то 150 180 микрон единственное не красилась вот эта вот дверь у нее 100 110 ну не красилась именно вскрывалась лаком и не красилась передняя правая дверь. Так, в принципе, машина была прокрашена везде. Везде. Так, далее. Машинка на ходу нормально, двигатель устойчивый. Я не увидел там никакого подтекания. То есть ничего такого не вижу. Салон. Кожа кожа здесь здесь вот есть чуть-чуть порывы так в принципе она нормальная идем по этой стороне багажник багажник большой объемный аккумулятор смотрел Пиропатрон есть отключение вот стоит докатка здесь докаточка так задняя дверь здесь то же самое здесь есть небольшие дефекты по коже на сиденьях не вижу в принципе нормально открываем следующая Нормально, более-менее. Здесь вот чуть-чуть поцарапана кожа, но это нормально. Вот здесь переднее сиденье вот такое, со этой стороны удобнее снимать. Смотрим потолок. Потолок ну, чистенький, не провисший нормальный, хороший потолок. Сейчас я сяду. ржавчины нигде не видно единственное потом в багажном отделении там где аккумулятор там слегка проступает ржавчина а может ключик ага. Что проступает? Так, машина Здесь есть навигация, переключается. Так. Зеркала с подсветкой. И здесь и здесь есть зеркала с подсветочкой. Заводим машинку. Открываем капотик. Здесь, сука. Здесь, сука, ничего не видно, чтобы было плохо. Нормально. как бы вот так вот. Спасибо за внимание. Автоплюс Украина. Смотрите, слушайте нас. Спасибо.